сердце матери, оно одно, с тобой вместе, плачет и рыдает. И нам с того понятия не дано, как матери за нас порой страдают. А сердце матери, когда ты вдалеке, оно как компас, правильный и точный. И ты шагаешь бодро, налегке, она укажет путь твой непорочный. А сердце матери хранит от всех скорбей, всегда с тобой идет и неделимо. Смотри его, небрежно не разбей, оно навек одно, неповторимо. Мама, мое сердце всегда рядом с тобой. Они нас хвалили, они нас ругали, за нас они всегда были в ответе. Мамы по-разному нас воспитали, но одинаково с мамами дети. А в 5 лет мама лучше всех на планете. Конечно, считаю так все дети на свете. 10 лет постоянно тебе говорю, мамочка, как же тебя я люблю. А в 15, мам, не надо орать, ну как же ты портишь мне жизнь опять. Вот как только дела свои порешаю, мама, точно приеду, я обещаю. 50, понимаю, как мало мы были с ними, кого больше жизни любили. Мы понимаем все только с годами, мамы роднее нет на планете. Мамы всегда и везде будут рядом, но одинаковы с мамой дети. Дорогие учителя, поздравляю вас с 8 марта. Сегодня я исполню свои любимые произведения. Надеюсь, они вам понравятся, создадут прекрасное настроение. Thank you.